В советское время дефицит косметики и диет компенсировали народными рецептами. Один из хитов – салат красоты. Простая смесь овсяных хлопьев, кефира и тертого яблока. Рецепт. 100 граммов овсяных хлопьев замочить на ночь на 200 мл кефира. Утром добавьте 1-2 тертых яблока с кожурой. Перемешайте и дайте постоять 10 минут. Ешьте на завтрак 3-4 раза в неделю. Такой салат очищает от токсинов, нормализует стул, выводит шлаки. Для кожи смесь антиоксидантный коктейль. Осветляет пигмент, борется с акне. В СССР женщины замечали чистоту пор. Через 2 недели меньше высыпаний, ровный тон. Современные исследования подтверждают, что такая смесь улучшает микробиом, снижает воспаление. Также я расскажу про смесь из 5 стаканов для чистки сосудов. Ссылка в профиле.